Привет! Пришло время поговорить об электронных гаджетах, которые всецело и полностью помогают нам развиваться. А то все время эти смартфоны, планшеты и снова смартфоны, одно и то же. Сегодня разбавим наш контент современными ридерами PocketBook на любой вкус и кошелек. А вообще, вы любите много читать? Если нет, то это видео просто для вас будет познавательным и пополнит копилку знаний об электронных книгах. Если же ваш ответ положительный, то, надеюсь, я смогу показать вам лучших представителей бренда PocketBook со всех сторон. Возможно, сориентирую в нелегком выборе и помогу определиться с покупкой. Итак, сейчас вы увидите самые оптимальные модели, которые заточены под конкретные потребности. Каждая из них вмещает в себя набор адекватных и нужных характеристик, которые соответствуют их стоимости. Будем идти по убыванию. Самый большой ридер – это Ink Pad 3 с дисплеем на 7,8 дюймов и HD разрешением. Его габариты можете увидеть сейчас на экране. В сумме получилось 300 dpi. Да что, это один из самых больших ридеров на рынке, его только Kindle по большей мере превосходит. Вообще он такой тоненький и весит всего 210 грамм. Дальше у нас лучший представитель среднего сегмента – карманный Touch Lux 4 с его 6 дюймами и тоже неплохим разрешением – 758 на 1024 пикселя. По размерам он 161,3 мм в высоту, 108 в ширину и 8 в толщину. Логично, что вес его еще меньше – 155 грамм. А завершает нашу подборку Basic Lux 2. В дальнейшем будем называть его 616 моделью, так проще. Форм-фактор у него идентичный с Touch Lux 4. Тоже удобно носить в большом кармане, не зря ведь он PocketBook. Заметно выделяется 616 ридер элементами управления. Видите, тут по бокам расположены кнопки перехода влево и вправо, а посередине находится кнопочный джойстик, как в старых олдскульных мобилах. Позиции элементов у Ink Pad 3 и Touch Lux 4 немного другие. Кнопки вправо и влево или же назад-вперед сместились в центр, а по бокам усадили кнопку «Домой» и открытие шторки быстрого доступа, как в настоящих андроидах. Почему все так? 616 по сути и бюджетнее в разы, потому что в отличие от двух других представителей вышел в свет без сенсорного экрана. Грустно, обидно, но приловчиться можно, на то он и дешевле. Нижнюю грань каждой из книг украшают micro-USB слот, гнездо для карты памяти и кнопка включения. Она, кстати, светится, когда ее зажимаешь. Не знаю почему, но мне показалось это удачным и симпатичным решением. Странный, конечно, вывод от меня, но как-то вот так. Однако, в ридерах зачастую используется технология электронных чернил. Эти, конечно же, не стали исключением. Такой материал очень уязвим к повреждениям, поэтому в инструкциях находится много информации, посвященной рекомендациям по покупке чехлов. Собственно, PocketBook предлагает свои варианты чехлов на магнитных защелках. Они изготовлены из резины с разными текстурами. Например, некоторые сделаны под кожу, некоторые под ткань, а некоторые образцы с приятной мягкой ребристостью. Понаблюдала за их прочностью и, вы знаете, осталась довольной. И также понравилось то, что цвета не ядреные, а такие, умеренно красочные. Ну, точно не вырви глаз, на них приятно смотреть. Это все к тому, что в любом случае при покупке я настоятельно рекомендую обзавестись чехлом. И в таком случае, как однажды мне говорил один знакомый преподаватель по философии, вам будет абсолютно индифферентно, насколько мягкий этот пластик или наоборот, достаточно ли он шероховат. А вот пару слов про затронутую технологию чернил еще скажу. Здесь интегрирована электронная бумага и инк-карта. Если кто знает или слышал, в ридерах многих брендах прошлых годов, да и этого в том числе, была и Ink Pearl HD. То есть во всех трех представленных моделях апгрейдили разрешение и контрастность, которая добилась показателя 15:1. А вообще такая технология очень бережна к нашему зрению. Экран и вовсе воспринимается как настоящая книжка. Помимо этого, электронная бумага может хранить изображение текста и графики на протяжении достаточно длительного времени, не потребляя при этом энергии. По сути, она затрачивается только на изменение картинки. Поэтому каждая из наших сегодняшних покетбуков без подзарядки при умеренном чтении и использовании ресурсов работает до 30 дней. Но, тем не менее, емкость аккумуляторов у ридеров разная. У Ink Pad 3 это 1900 мАч, у Touch Lux 4 1500, а 616 вмещает в себе только 1300. Время работы, исходя из всего, прямо пропорционально цифрам. И да, когда ты открываешь каждую из ридеров, видишь не просто чистый лист электронной бумаги, а определенное изображение. В данном случае это название модели и перечень главных характеристик. Если вы любите читать ночью, ну или просто заниматься этим получается только после захода солнца, PocketBook предусмотрела подсветку. Она может гореть почти так же ярко, как и экран вашего смартфона. Но здесь у ридеров есть отличия. Младшая Touch Lux 4 и 616 регулируют только яркость подсветки. Ink Pad 3 еще славится функцией Smart Light, то есть может изменять качество света. Днем, например, удобнее пользоваться подсветкой в холодных тонах, а поздно вечером в теплых, чтобы лучше засыпалось. Многие из нас, думаю, знают про эту историю с мелатонином, но если кто не в курсе, я просвещу. Этот гормон вырабатывается нашим организмом в вечернее время суток и передает сигнал в мозг о том, что пора баньки.
Цвета синего спектра подавляют мелатонин, вследствие чего мы не можем долго уснуть. Знаете ведь вот эту историю, когда ты яро увлечен какой-то книгой или соцсетями, оглядываешься на часы, а там уже 3 ночи. И как бы на работу или на учебу рано вставать, а спать все равно неохота, и потом утром чувствуешь себя разбитым и совершенно неработоспособным. Так вот, Ink-P3 об этом позаботилась и предложила хорошую альтернативу. И почитал, и заснул спокойно. По начинке эти книжки тоже отличаются. Супер шустрых процессоров тут нет, только чипы с частотой 1 ГГц. За скорость работы по большей мере отвечает АЗУшка, и здесь снова встречаемся с историей про убывание. 1 гигабайт, 512 мегабайт и 256 мегабайт у Ink-P3, Touch Lux 4 и 616 соответственно. Благо внутреннюю память решили не урезать, везде по 8 гигабайт, но все же этого мало. Поэтому microSD до 32 гигабайт у вас есть возможность вставить в каждую из книг. Операционная система самая простенькая, в данном случае это Linux. Немного отличается интерфейс у 616 модели от двух других, но несущественно. Это, скорее всего, связано с отсутствием поддержки сенсорного экрана, все ж кнопочками приходится нажимать. Функционал, конечно же, тоже различный. Среди всех программ в арсенале у PocketBook 616 имеется библиотека с залитыми в память книгами, галерея с черно-белыми фото, календарь, калькулятор, настройки и игры. Это стандартная змейка, пасьянс, судоку и шахматы. Очень полезен также встроенный словарь, который не требует подключения к интернету, но в этой вариации он достаточно неудобный. Это как набирать запрос на телевизоре через пульт по кнопочкам. Вообразите сейчас эту боль, нервы и психи. Ink-P3 и Touch Lux 4 более совершенные в этом плане. Для ввода слов на экране выводится сенсорная клавиатура. Конечно же, на одном только словаре расширение возможностей у этих двух моделей не ограничивается. Добавился файловый хостинг Dropbox, то бишь можно будет качать книги с компа после того, как зайдешь в свой аккаунт. Отдельно есть PocketBook Cloud. По сути, то же самое, только уже свое фирменное облако бренда, которое работает быстрее. А также браузер. На сайт Comfy, к примеру, мне удалось зайти. Новостные порталы читать комфортно. Но, понятное дело, адекватно в браузере работают не все сайты. Кодеков для видео на ридерах особо нет. Хотя нужно ли это на читалке? Наверное, вряд ли. Да и динамика для вывода звука тоже нет. Жаль, конечно, что аудиокниги пролетают. Кстати, еще на панели приложений размещен магазин. Только не тот Play Market, о котором вы могли подумать, а Bookland. Тут можно покупать книги. Цены на них адекватные. Бестселлеры, например, в продаже по 60, 70, 80 гривен. И чуть не забыла про сервис книги по e-mail. Он позволяет отправлять их со своей основной почты на устройство. То есть банально создается новый электронный адрес самой книги, не привязанный к Google, Mail.ru и другим почтовым сервисам. Тоже быстро, удобно, все как я люблю. Вместо змейки на 616 модели в описанных выше книгах стоит рисовалка Scribble по типу старого доброго пейнта. Меня окутала ностальгией. И так здорово, что в этом приложении создается эффект настоящей бумаги. Когда стираешь линии ластиком, после них остается еле заметный след. Совсем все как в реале, я такого больше нигде не видела. Как понятно, для многих приложений и сервисов требуется сеть, поэтому в ридерах Ink-P3 и Touch Lux 4 встроен модуль Wi-Fi, в 616 его нет. Самая большая электронная книжка Ink-P3 превосходит другие модели также по количеству поддерживаемых форматов файлов. Набор младших карманных Touch Lux 4 и 616 вы можете увидеть сейчас на экране. Ink-P3 поддерживает дополнительно еще два формата – ACSM и TCR. Последний какой-то очень древний, и я не совсем понимаю, зачем он нужен. А вот ACSM формат содержит данные, помогающие активировать и загружать электронные книги, но не хранит их. Используется для авторизации, лицензионной загрузки и чтения электронных книг, купленных в Digital Editions. Короче, эта штука, помогающая экономить внутреннее хранилище. Подведем итоги. Touch Lux 4 и PocketBook 616 – отличные модели для вас, если вы ищете маленький карманный ридер. Бюджета в $135 вам хватит на базовую 616 версию с хорошим разрешением и подсветкой. Но будьте готовы к тому, что экран книги отнюдь не сенсорный. Какие-то произведения качать через разные сервисы и электронную библиотеку будет невозможно, и браузера заодно тоже не получите. Юзать все эти прелести вы сможете, доплатив всего $28. Тогда у вас получится купить Touch Lux 4, самый сбалансированный ридер, на мой взгляд. Но в случае, когда вам вкрай нужна читалка побольше, которая действительно умеет жить до 30 дней на одном заряде и беспокоиться о вашем зрении перед сном, берите сразу Ink-P3. Ее стоимость оценивается в $266. Если сравнение было полезным, ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал и жмите колокольчик. Смотрите также другие наши видео, где мы доступно рассказываем, как работает Wi-Fi и обзор беспроводных колонок Anker Soundcore Flare. Пока!